Заблокировали сегодня, потому что это нужно было, допустим, сделать еще вчера. Я хочу сказать, что блокировка прокуратуры не является целью, ну, не является самоцелью. Это является способом привлечения внимания к проблеме. Потому что за почти уже две недели работы прокурорского Майдана к нам ни разу никто из ответственных чиновников не вышел. Водили трійка на переговори, і ніхто їх не слухав, і ніхто не реагував. І люди зробили так, як вони зробили, і люди перемогли. Тому всі походняки, домовляння, чекання це все дуду. Ви, вибачайте. Інспектор патрульної поліції Харченка, лейтенант поліції. Ви по визову приїхали? Так, Ми по визову. приїхали. вас Дежурные прокуратуры нас вызвал. Да, вы Митинг митинги, у вас, да, а, басы не басы не басы не получается, он басы. у вас не организованный, организованный, организованный. А кто? Кто ответственный? Кто ответственный? Я кто это, кто ответственный? Вы блокируете не только прокуратуру, вы блокируете работу полиции. Я без прокуратуры ничего не могу делать. Поэтому у меня такая просьба. Вот один ход, который был вчера, позавчера, вот это как-то открыть, чтобы мы все могли работать. Мне какая -то смысл тогда идти на работу или социальный всем? Тогда я всем полицейским скажу, что не выходите с на работу, потому что они не могут без прокуратуры работать. Я так Сначала сигнализация Да нет. О, нет, это серьезный завод. А я, швейцарский банк. Это только прокуроры могут Там швейцарский банк. Большинством голосов вчера вечером и сегодня утром было принято решение о том, что прокуратура не блокируется. Пока окончательно сегодня утром принималось решение, появились ряд провокаторов, которые самостоятельно, пока мы принимали решение, заблокировали прокуратуру. Прокуратура должна работать. Неработающая прокуратура ⁇ это нарушение закона. Стоянов не должен быть прокурором Одесской области. Все и точка. Это единственное требование единственное вот требование всех адекватных, нормальных людей, которые здесь находятся постоянно. Значит, я неадекватный, я тоже хочу заблокировать, потому что нас не слышат. Было очень мало людей, это было вечером, уже темно было. И решение было принято не о том, чтобы блокировать или не блокировать, а перенести на утро, чтобы утром было проголосовано о том, что, ну, чтобы было принято решение. Разошлись в сторону. Ну мы ну, запробуйте, может они открыли. Перекрытие прокуратуры это инициатива прокуратуры. Полиция поддерживает полностью блокировку. Мы хотели подать заявление, а не дают. Давай. Сюда пьем. Я пропал в прокуратуру абсолютно спокойно. Зашел через открытые двери, после того, как был срезан замок, и стал ждать приема прокурора. Вот. Никаких там беспорядков, ничего не происходит. В прокуратуре никого не, не увидел, кроме двух охранников. Там все спокойно, тихо, чинно, благородно. What? <laughs>